Сегодня я вам расскажу про свою собаку. Это рода папильон. А, то есть вот их не как бы основные черты это вот должны быть обязательно черные волосики, не обязательно на но вообще их даже бывает больше, намного больше бывает коричневые, либо черные, либо трехцветные, но какой то цвет все равно лидирует. Вот у нас совсем немножко черного вот тут дальше вот у нас еще на попе такое пятно и вот тут вот а еще очень важно что, что вот у них тут должны быть такие кисточки вот а вот на задних лапах их вот даже достаточно хорошо очень видно вот как видите вот так вот. а мою зовут Марвина Давайте я вначале вам расскажу про нее, как я за ней ухаживаю, а потом уже начнем, я покажу вам вещи. Значит, я в основном кормлю ее мясом гречкой. Это как бы главное питание. Ну, а уже второстепенно, а уже второе, то, что она есть, сухой корм, либо какой-то там может, немножко мяса поесть, либо просто такая же так, как бы умеренно. Потому что у них действительно плохи... у всех папильенов не очень хорошо с желудком. Вот. Почувствую каждый день, ну, по крайней мере, стараюсь. Купаю раз в месяц, потому что действительно, купать ее, потом выводить гулять, она все грязная приходит, нету смысла. Ну, беда, начнем, наверное, сделать. Я вначале начну с, с э, поводка. С ошейником. Ну, вот такой вот у меня поводок. Действительно удобно, потому что, по крайней мере, у меня собака очень активная. То есть очень удобно. Он тянется на, по-моему, на 5 метров. Я на больше, честно у нас не нашла. Ну, я особо не искала, но так. Попала вот, в магазине, не попала. Специально розовый цвет. Вот. А дальше. Вот у нас абсолютно обычный ошейник. То есть без никаких, ну, есть астралии, там, но я сейчас вам покажу. Но это наш повседневно абсолютно без всяких как бы. Ну, вообще скромный, скажем так. Да. Ну, вот вот. Ну, вот так вот он защелкивается, как в основном большая часть. То есть, вот так. А, это, как бы наш нарядный. Вот, и, как видите, такие стразы. Малина, нюхай. А, ну, вот он тут, вот так. То есть он расстегивается вот тут. В дырочку, и ссовывается. Вот наш нарядный ошейник. Со стразами, вот такая ручка. Вот, ну и вот он такой розовый, с крючком на конце. Сейчас у нас расчески. То есть первая расческа это вот такая как вы видите. Но, она ее не любит, то есть ей больно и неприятно, но стараемся не чесать ее. Но действительно, хорошая очень расческа, ей тоже бывает но тем не менее очень хорошо вычесывает. Вот я вычесываю, допустим, вот так вот ухо я расчесываю. Извините. Сильно активно. Вот. Вот так вот, оп, оп, оп. Видите, и как бы вся шерсть Остается на расческе. Вот это очень хороший плюс. Я долго искала именно такую расческу, но вот, как концов пошла. Дальше я покажу любимые игрушки. То есть это вот такой вот динозавр, что, видите, даже хвост лапы под, подкусывала. Ну вот. Вот такой вот он. Чудик. Вторая любимая, самая-самая-самая, это вот такая, как я называю, женя какашка. Ну, сильно похоже. Но это, наверное, тоже какой-то чудик-юдик, я не знаю, он вот там пищит, Противно. Бывает по утрам, как начнет играть, так и успокоить. И вот такая вот кучка, привезная но ей в Швейцарии. Ну, она восприняла этот подарок. моя девочка. Покажи с камеру. Они довольны, ну, купит. Дальше я вам покажу ее одежду. То есть вот у нее есть такая вот флисочка. Мы ее одеваем, когда холодно, когда было минус 10, минус 15, под такой комбинезон. Вот, вот. Там комбинезон, он золотой. То есть вот так. Вот, дела. Вот, Вот я купил мини -зону, но это совсем, совсем, совсем деньги. Вот знаете, многие у меня спрашивают, почему я вывожу, когда минус 15, смысла нет, Но, тем не менее, всем собакам надо выходить не реже, чем три раза в неделю, потому что у маленьких собак есть, ну, как бы, предрасположение на болезни сердца. У всех маленьких собак. Ну, там, кого-то меньше, кого-то больше, то есть, и, как нам сказал ветеринар, так что приходилось, ну, конечно, мы не это соблюдаем, но стараемся. Так, вот это, как бы, весенний что ли да весенний такой комбинезон ну ну вот так дальше я вам покажу а, вот такой вот симпатичный тоже тоже как бы весенний вот красный просто с лапами тут было если без лапок то этот вот слабый дальше идет такой двуезонный но тоже такой грязный его легко помыть Постирать, вот он такой, вас вот капюшон, да. да, лапы вот видите, ну вот что-то в этом роде. А потом у нас есть такой комплект, это вот такие вот джинсы, да, вот такие. То есть вот две лапы получается и вот, ну, в общем, такой вот, для красоты, и вот мы носим с такой вот курткой, вот, модной, и вот такой грязный комбинезон, мы носили почти зиму, когда было немножко 0 градусов, примерно, вот такая температура, минус 1, 0, то есть он грязный, его стирать, не... ну, мы его стирали, но он уже... Грязные от того, что его устанавливали. Вот. И такой вот тоже. Ну, вот попозже будем немножко. Сейчас немножко потеплеет еще. То есть это вот такой симпатичный И наш летний наряд. Это вот такой вот плащ. Ну, понятно, что мы почти никогда не вышли. Так. Да. Просто Просто залазевала. А, ну, давай. Он, вот кстати, двухсторонний. Так что... Ну, я прибрала в магазинах нашего города. И вот ошейник стразах и, ошей... и поводок, который тоже розовый, ну, тоже с камушками. И вот этот вот пальто, что и даже это, я приобрела в Лондоне в Херце. То есть, если вы такое захотите, то там бешеный магазин. То есть, там и собачьи пирожные и так далее. То есть вот таким уменьшим. Он ну, нам уже мало вашего, чтобы спать, когда еще была на щенком. Она мне нужна в горе к счету. В горе к Покажу с тем. Вот. Так что вот так. А ну, пожалуй, на этом все. Мне было очень приятно вам снять видео. До свидания.